Я, как всегда, обычно спал, но что-то меня разбудило. Не что-то, а точнее конкретно стук по моей двери. Ну, как бы, я сначала не хотел вставать, сидел, точнее лежал, но потом стук усилился. И все-таки я решил пойти проверить. Как-никак открыл я свои сонные глаза и потом хотел сразу же закрыть, но послышался новый стук. И я все-таки решил пойти проверить. Как бы мне не хотелось это делать. Сначала я встал с дивана и подождал. Стук вроде бы утих. Я снова хотел сесть, но как послышался еще громче звук. И я все-таки решил пойти проверить. Когда я уже подходил к коридору, то я уже планировал открыть. А потом вспомнил, какой у нас дом. Чтобы вы понимали, давайте я вам хотя бы чуть-чуть расскажу про мой дом и в основном, где я живу. Что ж, в подъезде живут в основном одни алкаши, наркоманы, да и бабки. Еще у меня есть одна соседка, я с ней встречаюсь по утрам. Каждое утро, когда мы с ней встречаемся около дома, она обычно стоит и смотрит куда-то вдаль. Женат ли она или нет, я не знаю. Но она мне достаточно сильно нравится. Воу, ладно, давайте-ка уберем эти подробности. Так вот, как я уже говорил, когда я проходил мимо ее квартиры, то почему-то там всегда несло чем-то, каким-то мясом, что ли, протухшим, молоком. Ну, все такое, впрочем, что изготавливают животные. Там яйца даже вроде бы когда-то пахли. Ну, как-то так. Ну и я вас ознакомил со своей жизнью вне квартиры. Давайте-ка перейдем дальше. Так вот, прохожу мимо коридора. Что-то свет не включается. Странно. Когда я прошел уже чуть дальше, буквально отошел от входа в коридор, то я услышал какой-то шепот. Блин, походу опять бабка на соль просит. Сказал я про себя и пошел открывать дверь. Но стоп, насторожился я. Сейчас же только солнце восходит, какая нахрен бабка? Посмотрел я время, и вправду, время 4 часа ночи. Странно. Вроде бы бабки хотя бы в 6 это минимум ко мне заглядывала, там тетя Зина. Но не так рано. Положил я телефон в карман и уже хотел от греха подальше направляться спать, но страх пересилил любопытство. Подумал я и в ту же минуту передумал. Все-таки надо хотя бы посмотреть. Не буду открывать от греха подальше. Может, это дядя Валера пьяный опять идет. Короче, опять ему бухла надо. Посмотрела в глазок. Не было там никого. Блин, выдохся я. И подумав про себя. Походу, у меня часы спешат. И вправду, я вспомнил, что у меня часы спешат на 4 часа вперед. И оказывается, это были школьники. Что-то они там забыли меня. Я очень как бы был удивлен, что ко мне впервые постучали школьники. Они там смеялись что-то за дверью и хихикали. Я не понял, в чем дело, и подумал, что какой-то пранк. «Валите отсюда по-хорошему!» Прокричал я, и правда, хихиканье утихло. Я поглядел в глазок, там уже никого не было. И вправду, испугались меня, видимо. Но это, видимо, им уже пора было на урок, потому что время было без 10:08. Да и школа у нас тут недалеко, так что как-то так. Когда хотел уже идти, стал ложиться спать, то подумал, блин, сон уже весь перебили. И уже надо вставать. Выходной сегодня был, так что мне на работу не надо. Суббота, а в нашей школе по субботам дети учатся. Не понимаю, как они так без выходных вообще живут. Да и в принципе был сегодня какой-то безлюдный день. Даже бабок не было, даже гопоты. Это очень странно. Когда я проходил между офисом, где я работаю,
то тоже было так же безлюдно. Но где-то вдали я увидел, как очень много людей. И меня даже это заинтересовало немного. Решил я пойти и проверить, что там. И все смотрели на что-то ошеломленным взглядом. Когда я подошел, я тоже увидел. Там стояла моя соседка. У нее не было глаз. И все очки в крови. И я даже не ожидал, какая дичь меня ждет в будущем. Ну что ж, друзья, на этом-то и заканчивается первая часть страшилки моей. Да, не ссыте, это только первая часть, будет еще продолжение. Там где-то, не знаю, частей 5-4. Короче, пишите сколько хотите частей, не больше 10. На с вами был я, Пиксель Про. Поздравляю всех женщин с прошедшим 8 марта. Всем удачи, всем пока. Пока, ребятки.